Топ-5 секретов голливудской улыбки. Нам со всех сторон, во всех соцсетях и журналах навязывают моду на голливудскую улыбку. Но идеальными улыбками с детства обладали не все секс-символы. В чем же кроется секрет голливудской улыбки? Какие факторы влияют на эстетику улыбки? Как на эти факторы можно влиять? Доступно ли это обычному смертному? Об этом мы расскажем тебе в сегодняшнем обзоре. Будет интересно. Это канал «Замечательная жизнь». Мы начинаем. Первое. Это ширина улыбки. Для начала вам надо улыбнуться. Хорошо. А теперь еще раз улыбнитесь в зеркалу. Сколько передних зубов верхней челюсти вы можете увидеть, не поворачивая головы? В идеале должно быть видно 10 передних верхних зубов. Приглядитесь, нет ли темных треугольников в уголках вашей улыбки. Это так называемые щечные коридоры. Они свидетельствуют о сужении зубных рядов. Для примера приведем вам Джулию Робертс. Она обладательница одной из самых красивых и широких улыбок Голливуда. Идем далее. Второе. Симметричность улыбки. Абсолютной симметрии в природе практически не бывает. Чтобы определить симметричность вашей улыбки, давайте условно проведем 3 линии. Центральную линию лица. Она определяется на глаз по расположению бровей, носа и центра подбородка. Затем линию по центру верхнего зубного ряда. Она проходит между двумя центральными резцами верхней челюсти. И еще одна линия, центр нижнего зубного ряда. Эта линия проходит между двумя центральными резцами нижней челюсти. Все 3 линии в идеале должны совпадать. Можно допустить небольшое смещение центра на нижней челюсти в 1 мм, так как зубы на нижней челюсти обычно не видны. У многих известных актеров лицо и улыбка несимметричные, но это не мешает им быть эталонами красоты и секс-символами. На 3-м месте у нас экспозиция резцов, она еще называется экспозиция. Это фактор, определяющий, насколько передние зубы видны во время разговора. Снова подойдите к зеркалу, если еще не надоело. Произнесите имя Эмма и оставьте губы в расслабленном положении, а рот приоткрытым. Теперь приглядитесь, видны ли в таком положении ваши верхние зубы. В идеале, центральные резцы должны быть видны на 3-5 мм. Визуализация верхних резцов подсознательно делает вас моложе в глазах собеседника. В любых модных журналах вы найдете множество фотографий, на которых модели демонстрируют свою экспозицию резцов. Вы, вероятно, замечали, что у пожилых людей при разговоре видны только нижние зубы. Это потому, что с возрастом мягкие ткани растягиваются, мышцы лица теряют тонус и верхние зубы начинает закрывать губа. Четвертое. Арка улыбки. Подойдите снова к зеркалу, улыбнитесь и мысленно проведите линию по режущим краям верхних зубов. В идеале она должна повторять контур нижней губы во время улыбки. Это и есть арка улыбки. Всего таких видов арок различают 3. И на 5-м месте в нашем списке уровни десневых зенитов. Зенит – это высота десневого края у основания коронки. Зениты должны совпадать у симметрично расположенных зубов, например, зениты клыков должны быть на одной высоте. Допускается погрешность в 1-2 мм, так как выровнять идеально не всегда возможно. И вот мы подошли к самому интригующему и вероятно важному вопросу. Как сделать голливудскую улыбку в домашних условиях? В домашних условиях – никак. Этим вопросом занимаются только врачи-ортодонты. Но пусть этот небольшой момент не расстраивает, поскольку уже понимание того, какая она на самом деле, эта голливудская улыбка, это уже полдела. Наслаждайтесь жизнью и собой. Остальное – мелочи. Спасибо большое за то, что досмотрели этот выпуск до конца. Благодаря тебе наш канал и развивается. Заходи почаще, смотри новые обзоры, оставляй комментарии и делись этой полезной информацией с друзьями и близкими. Ну а мы на этом не прощаемся. До скорых встреч!